Может быть, мне страну поменять? Кстати, Путин совсем ни при чем. И соседи с еблом кирпичом. Просто мне очень холодно, блядь. Ведь живут же татары в Крыму. Бляди ходят по Ницце гулять. Мне не похер мороз. Не пойму, ну за что мне так холодно, блядь. На окошке рисует мороз. Минус 30, похоже, опять. Мерзнут уши и яйца. И нос. Ну почему же так холодно, блядь? Я зубами как цуцик стучу. Скоро челюсть придется вставлять. Я ебаться 3 дня не хочу, потому что мне холодно, блядь. Кто-то скажет, оденься теплей. Надо окна зимой утеплять. И вообще, брат, гляди веселей. Неужели так холодно, блядь? Я кальсоны надел, не вопрос. Поролон прилепил на окне. Отрастил, наебали, волос, потому что, блядь, холодно мне. Я решил, надо денег занять. Я билет на экватор куплю. Нет, я родину, в общем, люблю. Просто мне очень холодно, блядь.